Так, все ли я подготовил? Это готово, это тоже, а это и это тоже не забыл. Все просто идеально. Надеюсь, всем понравится мой отель. Осталось только сказать речь. Внимание всем, с вами говорит директор. Итак, все вы попали сюда по специальному приглашению. Другого способа попасть сюда не существует. Всего здесь 5 этажей. На 5-м находится множество комнат с различными хобби и увлечениями. Отличное место, чтобы скрасить скуку. На 4-м находится ваша комната. Каждая из них освещена душем и туалетом, а ключи были выданы вам изначально. 3-й этаж – это столовая. Там вам абсолютно бесплатно приготовят все, что вы пожелаете. В ассортименте будут дистанционные меню. Второе, на какой находимся мы сейчас, это актовый зал, где можно рассматривать фильмы и проводить подобные мероприятия. На 1-м этаже находится Мусури, мега крутой магазин, отельный магазин. Если не обращать внимания, то это просто зона отдыха. И жить вы здесь останетесь навсегда. А теперь о правилах. Итак, есть только 3 важных правила. Я не сказала ранее, но у лифта вы можете увидеть еще одну кнопку для этажа. Это минус 1-й этаж. Не нажимайте на эту кнопку. Там очень опасно, ведь ведутся технические работы. Можно сказать, все электричество в отеле идет прямиком туда. И каждый, кто туда попал, погибал от тока. И если не хотите покинуть раньше времени, то лучше не трогать эту кнопку, кто знает, что погадает вам судьба. Ой, что это я? Второе, с 00 до 7 утра выходить из комнаты строго запрещено. Выходить можно только в самых экстремальных случаях и только предупредив меня. Рядом с дверью будет находиться специальная кнопка, которую можно нажимать только ночью. Днем она не работает. Пожалуйста, не нажимайте по пустякам. Нажав ее, вы дадите мне знать, что вы собираетесь выйти. Это правило очень важно, так что следуйте ему, пожалуйста. И 3, если вам придет, то вам будет разрешено сидеть с ними только на 1-м этаже. Я не могу допустить гостей до своего этажа, ведь все это очень длительно, и только избранные могут видеть их. В принципе, это все важные правила. Обязательно следуйте им, иначе вам придется уехать. Он сказал навсегда. Навсегда. Это не слишком? Разве это не было указано в приглашении? В любом случае, можете идти. Теперь можно пойти на рабочее место. Я немного потерялся. Ты меня слушал хоть? Ну, я просто не слышал, что ты говорил, да и вообще. Погоди, как ты мог меня не услышать, если я только что все рассказал? Я спал. Ох, идем, лифт неподалеку. Наши ушли, я так понимаю. Наши. И я тут вообще-то. И тебе привет. И Ви тоже тут. И кто еще с нами? И я спать. Постой, ты хоть знакомство не проспал? Может, и не проспал. Я вообще спать хочу. О, хорошо, иди и отоспись. Пойду-ка я в магазин. Стоять. А? Чё такое? Понимаешь, в лифте ты сказал, что дашь мне все, что угодно для удобств. Ну да. И я хочу забрать весь актовый зал для шоу. Бля, не жирно? Мое шоу должно процветать тут, а не увядать. Ну, как знаешь, 18 можешь делать с ним что хочешь. Я знала, что мы друзья. Ого, как красиво. Дэнди хорошо постарался. Теперь я смогу поспать. Спят усталые игрушки. Пиздец, я голодная. Это 3-й этаж? Здесь же еду подают. Ой, она тоже тут? Не вовремя я здесь оказалась. Нужно сливать, пока она не заметила меня. Привет, Ви! Да блин. Ви, я так рада, что ты тоже тут. Я очень скучала по тебе. Я думала, из наших друзей здесь только Дэнди. Неужели Пеппл тоже тут? Пеппу я тоже не видела. Только тебя, Аста и
раз мы все тут, то и Павел тоже должен быть. Я на 100% уверена, что сначала он на дно заляжет, а потом весь отель ебет. Ну, Пеппа я тоже не видел, может, ходит где. Эй, ребятки, что у вас похавать есть? О, привет, девочки! Привет! Теперь мне появятся новые друзья. Меня Губа зовут, а вас? Я Ви. А я Шелли. Приятно познакомиться. Ага, очень. Еще один придурок пришел. Так, в таком случае рада новым друзьям. Блять, надо сливать. И потом я такая. А куда уходит Ви? Что? Наконец-то отстала. Теперь можно спокойно поесть. Ви, а какие блюда тебе нравятся? Блюдо? Прикинь, я научилась готовить. Скажи мне, что тебе нравится, а я приготовлю. Когда эта Шелли стала увлекаться готовкой? Она же только о динозавриках всяких печется. Все мозги мне вынесла. Белое во имя. Да нет у меня любимого блюда. Мне плевать, что есть. Не ври, такого просто не может быть. Тебе обязательно должны нравиться определенные блюда больше остальных. Ну, я как бы роботизированная. Мне не сильно нужна еда, а любимых блюд у меня и подавно нет. А ведь она права. Но что мне тогда делать? Ну я что, зря что ли разучилась готовка? Мои коллеги всегда хвалили меня за мои успехи. Правда, лица были не очень искренними. Но это не важно. Стой! Здесь и жди. Я приготовлю тебя. Сначала археолог, теперь повар. Да что с ней? Но раз хочет мне угодить, то чтобы не посмотреть на ее кулинарные способности. Надеюсь, я не отравлюсь. Чё это? Я поспал всего несколько минут. Странно, может, это из-за волнения перед новым домом? Кушать хочется. Я не ел с самого утра. На каком там этаже столовая? На первом? Значит, пойду на первый. Оденусь только. Я ничего не понимаю. Если вы увидите, читайте сами. Чего грустный? Все нормально. Ок, тогда я в лифт. Мне кажется, или... Это не столовая. Так, где еда? Он сейчас серьезно? Если вы ищете столовую, то она на 3-м этаже. Шо? Шо, реально что ли? А ты не знал? Ладно, я ошибся. Пойду тогда на 3-й. Погодите! Ох, я заснула. У меня же отель открылся. Чё-то я сплю среди белого дня. Пока что у меня нет для вас товаров. Дождитесь шоу Ви. А вы что-то хотели? Простите, я ничего не хотел. Просто заблудился немного. Я пойду. Простите, я тоже ничего не хотел. Как стыдно-то! Ладно. Астра, остановись ненадолго. Ладно. О, блин, я опять один. Походу, сейчас я буду только мешать. Лучше уйду. Шо надо? Погоди, я выйду к тебе. Привет, дружище. Я так рад, что ты приехал. Я уже боялась, что наши не приедут. А я хотел пригласить вас в отель. По старой дружбе. О, я тоже рад тебя видеть. Прости, я покажу, ты уже проснулся. Заводишь новое знакомство? Тот мальчик, твой новый друг? Ты этого фиолетового? Не, он сам за мной пошел. Даже так? Вполне оно как.
Ну ладно, иди куда хотел. Что? Может поговорить с Дэнди о том, чтобы я вернулся домой? Хотя что-то только изменится. Что здесь, что там, везде я мешаюсь. Нужно привести мысли в порядок. Принять ванну, снять все напряжение. Может, станет легче. Нужно привыкнуть к новому месту. Вот выродок. Блять!